Кришна, дорогие преданные, дорогие гости храма, я перед своей лекцией хотел сделать объявление небольшое. И оно касается того, что мы с Прискорбием должны сообщить о том, что Святейший Слугубал Кришна и Госвами оставил тело сегодня утром. Это произошло в Приблизительно в 7 часов нашего времени. И Гупол Кришна Махарадж является учеником его божественной милости Шилы Прабхупады. Один из его первых учеников. Гупол Кришна Махарадж познакомился с сознанием Кришны в Канаде. Был образованным индийцем. познакомился с сознанием Кришны, он стал учеником Шиле Прабхупады, он был одним из первых GBC членов руководящего совета, был Махарадж, имел 40, на самом деле, 42 тысячи учеников, очень много, и по всему миру, и нет сомнения, что это выдающаяся личность, особые его таланты, таковы он имел особый талант как-то заводить связи в правительственных кругах Индии. И он имел доступ, он встречался много раз с руководящими личностями на руководящих постах и с президентом, и с премьер-министром, и приглашал эти политические деятели на открытие наших храмов в Индии. И он, был, он стоял за многими амбициозными нашими проектами, огромными храмами, такими как храм в Дели, который называется комплексом «Слава Индии». Гопал Кришна Махарадж, был одним из пионеров проповеди в Советском Союзе. Он приехал и распаснял книги еще задолго, задолго до развала Советского Союза на книжной ярмарке, выставке. Он представлял книги ББТ, совершенно официально, что было не видно вообще в Советском Союзе. Гопал Кришна Махарадж имел невероятно, невероятно строгую садану, невероятно строгую. Он приезжал в Украину много раз, в Киев в частности также. Приезжал в Украину, и я когда к нему заходил, он жил в доме Санкаршана Прабуя, в Матежмана Манахини, возле храма, и заходил, и всегда у него божества были с собой, он всегда им поклонялся каждый день без всяких пропусков, он всегда повторял много мантр больше, чем 16 кругов, он всегда читал регулярно, всегда читал, и он проповедовал, давал лекции, его график путешествий был невероятно насыщенным, и он был очень милостивым преданным. Я помню, это было он, он был, он не был строг, я, если бы допускали какие-то поступки, я на своем примере могу свидетельствовать это. Однажды мы с одним преданным поехали в Москву. Это было, я думаю, что это было не позже, чем 90-й год, возможно, раньше. Мы поехали в Москву на встречу с ним. и мы должны были также купить там машину для проповеди, для перевозки книг и прочего. И мы поехали, мы выбрали на рынке машину, это была такая черная пол Волга 24 -ка. очень, очень важная машина для тех и, и, нужно было куда-то Махаража отвезти, и мы, и мы, тут, как тут, пожалуйста, садитесь, мы вас отвезем садили его в Волгу и очень гордо повезли. И на перекрестке этот преданный водитель нажмет на тормоза, и машина не останавливается. Тормоза проваливается. Короче, это была машина, ну, она была бывшего употребления, это не была новая машина. Очевидно, она прокатала не одну сотню тысяч по улицам Москвы как такси. И мы врезаемся в... впереди стоящую машину, которая затормозила на перекрестке на красном свете. Это было такое событие. Как там, в общем, мы выбрались из этой истории. Я не буду рассказывать как. Но потом мы просили прощения Махаража. Махараж, простите, мы не хотели вообще вас. А тут же иностранец, понимаете. И тогда, еще, тогда еще это не было настолько Сознание, конечно, не было настолько открыто и легально. Но ну, иностранец, и проповедник. То есть, ну это была немножко стрессовая ситуация. Но таким иначе он сказал, что да нет, все нормально, все хорошо. Я просто переживаю за вас, чтобы где-то на, на трассе где-то, чтобы вы там не улететь в аварию. То есть он ну, не воспринял это слишком серьезно. Потом он приехал в Киев и на этой же Волге я должен был от отвезти, его, отвезти его, в аэропорт. Я заехал за ним, и мы ну, поехали в аэропорт. И, как мы знаем, в Киеве два аэропорта. Один Борисполь и другой Жилян. Я привязывал в Борисполь и к табло объявлений, и там нет его рейсов. Я к администрации они говорят, ну, простите, но у вас билеты из Жуляна. А уже время, мы уже не успеем. Мы, боже мой, что делать. Как-то договорились мы, что м -м, тот билет сдали, и он сел на другой рейс. Он улетал, по-моему, в Москву. На другой рейс из Борисполя. И опять это был такой прокол. Я у него просил прощения, он говорит, да нет, ничего не страшно, все хорошо, я не переживаю. Ну, личность, личности, конечно. Очень... Я видел его буквально вот, максимум два месяца назад, а может меньше, Тут в Майпуре. И он расспрашивал, как, как жизнь в Украине. Он был очень слаб, он еле ходил, преданные хотели его ученики поддерживали его, потому что он передвигался очень медленно. Здоровье его было очень, тело было очень слабым. Так или иначе, мы должны просить у этого саду, этой великой души благословения на свою духовную жизнь, чтобы мы были так же строги в своей садане. Я был потрясен, как он в таком возрасте, следует, при, таком, при таких путешествиях следует такое, такое жесткое садание. Он спал совсем немного. Он спал 4-5 часов максимум. Kijk eens